как холодно, и мама не идет. Быть может, хлебушка она нам принесет, но хоть бы крошечку где-то отыскать. Голодно страшно мне идти в кровать. А разве я есть не хочу? Хочу, но все равно молчу. Ведь там, где папа наш сейчас, потяжелее, чем у нас. Не разрываются снаряды здесь, и дом у нас с тобой есть. А главное, фашисты далеко. Да и кому в стране сейчас легко? А помнишь блинчики с вареньем, чай с маминым печеньем, которое по праздникам она пекла? Сейчас бы съела все одна. Опять ты о еде заговорила. Уж лучше бы душу ты мне не травила. Чем чаще вспоминаешь ты о ней, тем голод чувствуешь сильней. И мне воспоминания эти не нужны. А вот и мамины шаги слышны. Не вздумай хныкать перед ней, дай отдохнуть сначала ей. Дети войны смотрят в небо глаза воспаленные. Дети войны в сердце маленьком горе бездонное. В сердце словно отчаянный гром ленинградский гремит метроном. Неумолчный гремит метроном. Дети войны набивались в теплушки открытые. Дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу. Крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненный черным вором дети войны. Нас баюкали русские женщины. Буду помнить я тысячи дней руки добрых чужих матерей. Руки добрых чужих матерей. Засияла глаза ночь кромешная. Падал пепел. Войны. Дети войны.